Так, ну хотел бы сегодня рассказать про циклон для Makita пылесоса. Вот, для этого нам понадобится ведро с крышкой, плотно закрывающейся. Потом сифон для раковины с выходом 50 миллиметров и 40 миллиметров. В принципе, чем длиннее, тем лучше, наверное. Так, дальше. Уголок канализационный 50 диаметр, 87 градусов. Муфта соединительная. В оригинале она с двух сторон с таким вот раструбом идет. Один обрезается и получается вот такая вот труба. Дальше. Две трубы канализационных 50 диаметра по 15-25 сантиметров. Чисто чтобы вот такие вот сделать штуки. Вот. Это точно такая же труба, только у нее отпилен верх. Вот здесь спилено. Вот. И получилась вот такая вот штука. Для чего все сейчас расскажу. И переходник с 50 на 40. Кольцо это сделано так по желанию. Вообще лучше, конечно, его сделать. Тоже объясню для чего. Сейчас будет все видно. Приступим к сборке. Буду собирать одной рукой. Вот здесь свяжется отверстие коронкой под 50 миллиметров и вставляется. То есть сейчас, чтобы удобнее было, буду собирать прямо на ведре. Так, во-первых, для чего это кольцо? Это кольцо вставляется в ведро, так как создается вакуум внутри ведра. Вот. И у меня один раз пылесос так сильно начал тянуть, и что-то попало внутрь, и ведро просто смяло и порвало здесь. Поэтому я теперь использую только с этим кольцом алюминиевым. В принципе, можно сделать из любого материала, может вырезать какой-то еще круг. Может, плотное ведро у вас будет. Ладно. Дальше крышка. Крышка. Ставится крышка. Дальше в одно отверстие ставим уголок. Я сначала приклеивал, но в принципе этого и не надо. И так нормально. Все. Уголок ставится. Дальше в уголок мы ставим уже этот переходник на 40-ю трубу. Так, ладно, не буду вставлять пока, неудобно одной рукой. Дальше. Во второе отверстие вставляем обрезок трубы. И в него точно такой же обрезок. Вот, в принципе, вот вся сборка. Для чего вот эта штука, сейчас покажу тоже. Дальше. Где у нас угол на 87 градусов и переходник на 40, вставляем сюда шланг от сифона. Дальше, чтобы подключить к пылесосу, здесь идет у всех раструбов 50 диаметр, и просто-напросто он в пылесосе болтается. Для этого вот эта переходная муфта, которая была с двух сторон, такая отпиленная, намотал чуть-чуть изоленты, чтобы она была плотнее. И она в пылесос очень хорошо вставляется и ничего не пропускает. Дальше вставляем уже раструб туда внутрь. Все, здесь вот этот вот диаметр, который отпиленный от трубы,
чуть-чуть подточен и идеально подходит уже для самого шланга пылесоса. В принципе, все. И все, что пылесосится, попадает в ведро, а потом выкидывается. Так реже расходуются мешки для мусора, для пылесоса.